Скандальный российский певец-эстрадник и яростный путинист Киркоров от чего-то не хочет отдыхать на курортах в пределах страны-агрессора и постоянно ездит за ее пределы. Теперь он поехал в район французского Лазурного берега и опубликовал фото оттуда на своей страничке в Инстаграм. Наряд по-своему обыкновенен. Киркоров выбрал довольно странный. Надел розовую футболку на пару размеров больше, чем надо, широкие и рваные джинсы, а также тяжелые черные кроссовки. Однако его фолловеры не оценили образ и забросали насмешками. Извините, у нас в Мюнхене бомжи так выглядят. Не модный. Сейчас камуфляж в моде и бронежилет. Что-то неладное творится с талантливым певцом и замечательным человеком. В этом прикиде слился с местными бомжами. Меняйте стилистов и плохих советчиков, причем срочно. Ну да, сейчас бомжарская мода актуальна. Стиль оборванец с большой дороги, писали они. Напомним, недавно Киркоров также влип в позорный конфуз на красной дорожке в московском хвале Крокус Сити Холл. В частности, ему не понравился вопрос журналиста относительно его косматой выбеленной прически. После вопросов про наряд артиста, один из журналистов решил поинтересоваться прической Киркорова. «Можно узнать, что у вас с прической?» «Что значит, что у меня с прической? А что у тебя с прической?» Ответил Киркоров и ударил репортера между ног. Похоже, артисту тяжело держать себя в руках под шквалом критики.